Утренний костер. Твой образ, чуть слегка печальный, присутствует со мной всегда. Я не хочу расстаться с ним случайно, по неосторожности или сгоряча. Так много в прошлое ушло, оставив горечь лет напрасно. И лишь теперь мне стало ясно, как наш устроен мир прекрасно. В котором в центре понимания ты прелестью застенчивой стоишь, влечешь к себе так скромно улыбаясь, при этом нежно и заманчиво молчишь. В молчании том присутствует чувство, что мы находим иногда в своей душе. Застенчивых мечтах, стихах и просто так. И эти чувства нам понятны. Они как будто напоказ. Смотреть на мир тот странный, который лишь тебе подвластен. Ты сможешь, и всегда так ясно, как никогда никто другой. Во взгляде истина зарыта так глубоко, но искренно очень, что привлекает нас туда и кажется доступной иногда. Но простота обманчивой бывает. Зайдешь ты в реку и потеряешь берега. Ты думаешь, плывешь с ней в лодке, а путь уходит в никуда. В объятиях утренней зари ты просыпаешься печальный и ждешь чего-то сонный и туманный. Но напрасно ты строишь мысль воспоминаний. Вдруг обрывается она, как только ты вошел туда. В тумане озеро растает, горячий облик овал. Зовешь, но эхо отвечает раскатами в неясной тишине. Как будто голос твой печальный там заблудился в темноте и хочет выйти, но лес мешает, густой и темный в глубине. Лес поредел, и спала вдруг листва. Там ты, задумавшись и глядя вдаль. Река, с тем озером обнявшись, вновь показали берега. Ты знаешь, как туда добраться, где синева и небеса. И надо сделать очень мало, лишь захотеть и прыгнуть в никуда. На берегу высоком том горит костер, оранжево пылая, и пламя жаркое его выбрасывает искры в небо ярко. В глубоком космосе те искры догорают плавно, окрашивая черное пространство лазурью утренней зари. Лазурь на утреннем тумане вдруг нарисует солнечный пучок. Горячий свет согреет мысли, плутавшие всю ночь там в темноте. Лес растворился, свет собрался и новый день нарисовал, давая жизнь всему пространству, рождая мысли, чувства где-то в небесах.